Міністерством внутрішніх справ України перехоплено переговори лідера терористичної організації Донецька Народна Республіка Стрілка з бойовиком «Позовний КЕП, які в черговий раз доводять пряму причетність російської сторони до збройного конфлікту на території Донецької та Луганської областей. Вказані матеріали свідчать про безпосередню участь регулярних частин Міністерства оборони Російської Федерації у бойових діях на стороні терористів проти українських військових сил. Особливий цинізм ситуації в тому, що йде мова не про передачу гуманітарної допомоги, техніки чи озброєння, а про вогнену підтримку дій бойовиків артилерії з російської території. Алло, алло, сейчас первому труску даю. Давай, давай. Алло. Алло, я теж покажу. Е, не могу связати по закриті. Значить, надо вибити їх з зеленки. зеленки, которые там, где танки, попробовать подойти пожечь их нахер. То есть, э, и в, в горное там, то есть, надо их не дать им, как говорится, от, обстреливать бог, Надо занять горное каким-то образом. Высылайте да противотанковые бог. группы, вышибайте их там. А там там около 107 единиц техники. 107 единиц? 107, вот, вот там, вот именно, сейчас я вам, сейчас вам точно скажу по этому. По где? Карте. Нет, в районе Горного там стоит только Кашенко и какая-то большая установка, накрытая зеленка. Я сейчас туда хочу как раз людей попасть, вот я уже вызвал к себе их. А вот там, между правее, сейчас скажу, сейчас. Так, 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 так. Вот, краснодарская, это шахтерская, это север шахтерская. За Краснодарским ну... там ав автомобильный полигон, вот на этом автополигоне, сказали, около стоит. Это внутри города или вовне. Это, да, это окра... Окра... окраина города уже. Окраина. Но так все это равно города, надо, надо отрезать это. Надо отрезать их от это самое, от этих. То есть занять вот это Краснодарское, занять шахтерск, отрезать их от, от, от снабжения. Шахтерск пока еще наш. Вот они единственные, только на окраине находятся. Мало шахтерск, шахтерск нужно занять. И занять Шевченко, вот эту всю фигню, чтобы они... Не дать им проскочить дальше. Если они дальше пройдут, все, до свидос. Сами знаете. Я понял, знаю ты спокойно. Ну вот давайте, действуйте. Вас с юга прикрывает российская артиллерия. Прикрыв... Пока у нас есть ночь, пока подойдут резервы, вы должны э, зачистить там все. Пока есть. они там, пока. 107 пока не доползут. Вышибайте танки, которые там на, на дороге находятся. Иначе вы не получите ни подкрепления, ни вы, ни мы. Давайте, действуйте. 嗯。Mm hmm. mm hmm.